Непотопляемые корабли относятся к судам, которые считались непроницаемыми для затопления из-за своей передовой конструкции и характеристик безопасности. Хотя ни одно судно нельзя считать полностью непотопляемым, были известные суда, которые продемонстрировали исключительные характеристики безопасности и надежную конструкцию. Вот 5 кораблей, которые бросили вызов миру своими передовыми мерами безопасности. Линейный корабль Королевского флота «Виктори». Знаменитый британский военный корабль, наиболее известный своей ролью в Трафальгарской битве и связью с адмиралом лордом Горацио Нельсоном. Был построен в 1765 году и был первоклассным линейным кораблем, несущим 100 орудий. Он был построен на верфи Чатем-Докьярд в графстве Кент в Англии. Имел деревянный корпус и 3 мачты, длину 69 метров и водоизмещение около 3500 тонн. Наиболее значительным событием в истории корабля «Виктори» является его участие в Трафальгарской битве 21 октября 1805 года. Под командованием адмирала лорда Нельсона корабль «Виктори» служил его флагманом во время битвы. Несмотря на тяжелые повреждения от артиллерийского огня противника, корабль сыграл ключевую роль в обеспечении решающей победы британского флота над объединенными силами Франции и Испании. Однако во время боя Нельсон был смертельно ранен. После активной службы использовался в качестве портового корабля и претерпел несколько реставраций. В 1922 году он был постоянно пришвартован в сухом доке в Портсмуте в Великобритании, где и остается по сей день. С тех пор судно «Виктори» был восстановлен до своей конфигурации 1805 года и служит кораблем-музеем, позволяя посетителям исследовать его палубы и узнавать о его легендарной истории. Корабль «Виктори» является культовым символом британской военно-морской истории и наследия. Он представляет собой эпоху парусного спорта и триумфы Королевского флота во время наполеоновских войн. Связь корабля с адмиралом Горацио Нельсоном и Трафальгарской битвой укрепила его место в истории как символ британской военно-морской мощи и стойкости. Является свидетельством мастерства кораблестроителей того времени и продолжает привлекать посетителей, очарованных своим историческим значением и замечательной сохранностью. Военный корабль США «Конституция». Известный как Old Ironsides, является историческим фрегатом ВМС США, сыгравшим значительную роль в американской военно-морской истории. USS «Конституция» была построена в конце XVIII века и спущена на воду в 1797 году. Это был один из 6 первоначальных фрегатов, строительство которых было разрешено Конгрессом США. Корабль имел деревянный корпус, 3 мачты и был построен из живого дуба и белого дуба для повышения прочности. Он имел длину около 62 метров и водоизмещение около 2200 тонн. Конституция наиболее известна своими победами во время войны 1812 года между Соединенными Штатами и Соединенным Королевством. Он получил свое прозвище Old Ironsides во время битвы с HMS Guerrier в августе 1812 года, когда были замечены британские пушечные ядра, отскакивающие от его прочного дубового корпуса. Корабль одержал дополнительные победы над британскими военными кораблями, подняв моральный дух американцев и продемонстрировав силу ВМС США. Корабль несколько десятилетий служил на действительной службе, участвуя в различных военно-морских операциях и дипломатических миссиях. После ухода с действительной службы в 1881 году он был сохранен как корабль-музей и с тех пор остается в составе ВМС США. Сегодня корабль пришвартован на военно-морской верфи Чарльстаун в Бостоне, штат Массачусетс, где он продолжает служить живым музеем, открытым для экскурсий. Конституция занимает особое место в американской военно-морской истории и считается одним из старейших в мире военных кораблей, находящихся на плаву. Он символизирует раннюю силу и стойкость ВМС США и является осязаемым напоминанием о морском наследии страны. Корабль служит символом американского патриотизма и стал непреходящей иконой американской истории.
Выживание и дальнейшее существование Конституции в качестве корабля-музея является свидетельством самоотверженности тех, кто работал над сохранением его наследия. Он представляет собой живую часть американской истории, предлагая посетителям заглянуть в первые дни существования ВМС США и их вклад в рост и безопасность страны. Трансатлантический пассажирский пароход Великобритании «Карпатия». Это британский пассажирский пароход, получивший всемирное признание за свою героическую роль в спасении выживших после гибели «Титаника» в 1912 году. РМС «Карпатия» была построена на верфи Суон Хантер и Уигам Ричардсон в Ньюкасл-апон-Тайн, Англия, и спущена на воду в 1902 году. Она обслуживала европейские порты. В ночь с 14 на 15 апреля 1912 года «Карпатия» получила сигнал бедствия от «Титаника», который столкнулся с айсбергом и тонул в северной части Атлантического океана. «Карпатия» под командованием капитана Артура Генри Растрона изменила курс и на полной скорости направилась к месту нахождения «Титаника», примерно в 58 милях от него. «Карпатия» прибыла к месту нахождения «Титаника» около 4 часов утра 15 апреля 1912 года, примерно через 2 часа после того, как корабль затонул. Она спустила на воду спасательные шлюпки, чтобы вытащить выживших из холодных вод. В общей сложности «Карпатия» спасла 705 выживших, предоставив им медицинскую помощь, еду и кров до их прибытия в Нью-Йорк. После спасательной операции «Титаника» «Карпатия» продолжила регулярное пассажирское обслуживание. Однако ее карьера оборвалась во время Первой мировой войны, когда 17 июля 1918 года она была торпедирована и потоплена немецкой подводной лодкой в водах близ Ирландии. В результате погибли 5 членов экипажа. Роль корабля «Карпатия» в спасательной операции «Титаника» сделала его значительным и знаменитым судном в морской истории. Его усилия по спасению выживших после трагедии были высоко оценены, и корабль стал неприходящим символом героизма и сострадания. Хотя «Карпатия» сама встретила трагический конец, ее наследие как корабля, ответившего на сигналы бедствия «Титаника» и спасшего выживших, остается важной частью его истории. Американский нефтяной танкер «Огайо». Танкер под флагом США, сыгравший решающую роль во Второй мировой войне во время вторжения союзников на Мальту. «Огайо» был построен в 1940 году как танкер Т-2, тип нефтяного танкера, использовавшийся во время Второй мировой войны. Он был построен компанией Sunship Building и Drydock Company в Честере, штат Пенсильвания, США. Корабль имел длину около 159 метров и водоизмещение около 14 тысяч тонн. В августе 1942 года, во время Второй мировой войны, «Огайо» входил в состав конвоя, известного как операция «Пьедестал». Миссия была направлена на пополнение запасов осажденного острова Мальта, который был стратегическим оплотом союзников в Средиземном море. Конвой столкнулся с интенсивными воздушными и морскими атаками оси. «Огайо» перевозил жизненно важные запасы топлива для Мальты, когда он подвергся сильной атаке сил оси, включая самолеты и подводные лодки. Несмотря на серьезные повреждения, в том числе прямое попадание в машинное отделение, «Огайо» удалось достичь острова Мальта в сопровождении британских военных кораблей. Его прибытие с столь необходимым топливом и припасами значительно укрепило обороноспособность острова. Успешная доставка грузов кораблем «Огайо» на Мальту стала символом решимости и самопожертвования перед лицом невзгод. Корабль и его команда продемонстрировали исключительную храбрость и стойкость, бороздя враждебные воды и выдерживая безжалостные атаки, чтобы поддержать дело союзников. Героическое путешествие «Огайо» и его вклад в защиту Мальты во время операции «Пьедестал» снискали ему широкое признание. История корабля является свидетельством храбрости моряков-торговцев и той решающей роли, которую они сыграли в поддержке операций союзников во время Второй мировой войны. Немецкое пассажирское десятипалубное судно «Уилхельм Гастлов». «Уилхельм Гастлов» был построен в 1930-х годах на верфи Блом и Воссес в Гамбурге, Германия. Он был назван в честь видного члена нацистской партии Вильгельма Густлофа.
Корабль изначально проектировался как круизный лайнер для немецкого трудового фронта, но позже во время войны служил для различных целей. В январе 1945 года, когда советские войска наступали на Восточную Пруссию, Уильхельм Гастлов получил задание эвакуировать немецких гражданских лиц, военнослужащих и раненых солдат из региона. Корабль вмещал около 1400 пассажиров, но во время эвакуации он был переполнен. 30 января 1945 года во время плавания по Балтийскому морю теплоход Уильхельм Гастлов был поражен торпедами, выпущенными советской подводной лодкой под командованием капитана Александра Маринеско. Корабль быстро перевернулся и затонул, что привело к многочисленным человеческим жертвам. По оценкам, при затоплении погибло более 9000 человек, в том числе тысячи беженцев, военнослужащих и членов экипажа. Это делает его одной из самых смертоносных морских катастроф в истории. Гибель теплохода Уильхельм Гастлов остается трагическим и противоречивым событием. В то время как корабль перевозил мирных жителей и раненых солдат, он также использовался в военных целях, перевозя личный состав и технику. Гибель мирных жителей, особенно большое количество беженцев, сделали это событие предметом многочисленных дискуссий и размышлений. Затопление теплохода Уильхельм Гастлов служит напоминанием о человеческих жертвах войны и о разрушительных последствиях, с которыми сталкиваются гражданские лица, оказавшиеся в эпицентре конфликта. Эту трагедию до сих пор вспоминают как крупную морскую катастрофу Второй мировой войны. Каждый из этих 5 кораблей столкнулся с уникальными проблемами, будь то в бою, спасательных операциях или эвакуации во время войны. Они продемонстрировали замечательную стойкость, решительность и способность оставаться на плаву в чрезвычайных обстоятельствах, оставив неизгладимый след в морской истории и привлекая внимание всего мира.